В лесу я люблю собирать ягоды, грибы. И еще я люблю в лес ездить на шашлыки. Но только хожу птицы кормить зимой, потому что они голодные. А еще я просто прихожу сюда гулять зимой и кататься на санках с горы. Ну, той, вот этой. Мне нравится в лесу, потому что там тепло и хорошо. Мое любимое дерево – клен. Когда он летит, вот так говорит, как будто машет, летит. Я хочу посадить дерево, дуб, чтобы мой дуб стал большой и большой. Когда я прихожу в лес и вижу там мусор, и мне не нравится. Нельзя в лесу мусорить, нельзя в лесу на деревьях, на ветках качаться, нельзя костры разжигать, нельзя птичьи гнезда разорять, потому что в лесу потом будет плохо. Не нужно мусорить в лесу, потому что мусорить в лесу – это очень некрасиво. Нельзя, чтобы одни мусора, и одни убирать. В лесу должно быть!